привет! Вы на новом канале Авамила. Это мое первое видео, и хочу вам рассказать перед началом, я только начинающий игрок, но я играла уже много раз. Вот мой, кстати, код друга. Вот. В общем, меня взломали. И сейчас я вам покажу аккаунт мой, который у меня был. Вот. Вот он. Вот это. Вот этот мой аккаунт. Я оставляла его вообще в другом виде. Я не знаю, что сейчас вообще как. Вот. Но я не стала расстраиваться. Я решила создать новый аккаунт в Awaken Live. Начать играть. Все заново. И создать свой YouTube канал. Вот. И не надо говорить, пожалуйста, то, что я нуб. И что я вообще, зачем я создала аккаунт. Но мне просто было интересно. То есть сейчас тоже интересно. И я просто хочу начать играть заново. Да и тем более я бы с удовольствием вернуть свой аккаунт. Я даже не знаю, кто его сломал, к сожалению. Вот. Суть сегодняшнего видео, то, что мы будем проверять игроков на честность. То есть, в смысле, спрашивать, не тебе ли я должна анимацию, крылья, может, какую-либо одежду. Если игрок говорит, да, это ты, точно, я помню, то значит, что он не честен, соврал. И мне на самом деле не нравятся такие люди, которые просто берут и обманывают. Я на самом деле никогда не обманывала, потому что для чего это, в общем, все же боженька может наказать. Да ладно. Вот. И сейчас я пойду в клуб Excel и вернусь к вам. В общем, вот я уже в клубе Excel, и сейчас будем проверять. Я думаю, особо тут вроде бы честные люди, потому что тут у всех высокий уровень. И, может быть, вы здесь. Вот. И сейчас проверим. Давайте, допустим, вот эту девочку. Давайте у нее спросим. Не тебе? Ли я должна была крылья? В общем, я ей написала, не тебе ли я должна была крылья. Кстати, смотрите, как все обновилось. Мне нравится очень даже чат. И я думаю, этого не хватало, чем просто темный чат, как бы. Ну вот, вы поняли, в общем. И мне очень даже нравится, на самом деле. Это очень красиво. Еще, кстати, в профиле сейчас я видела. Так. В общем, тут после действия эмоций появились ролевые. Вот, появились приветствия. Ну вот, в общем, у меня вот такая. Оборудовать. Вот. В общем, нам мне пока что ничего не отвечает, но мы спросим у другого. Допустим, вот этого мальчика, у него 10 уровень. Спросим, не тебе. Тебе. И я должна анимацию. Вот она мне вроде бы что-то написала.
она оказалась честной, эта девочка, и она сказала, типа, что нет. В общем, я просто напишу хорошо. Если ты смотришь это видео, вот где я поближе подойду, вот, в общем, передаю тебе привет. Ты оказалась честной, и ты молодец. Всё, надеюсь, она смотрит это видео. И этот мальчик тоже оказался верным. Не обманул меня. И он сказал правду. Молодец. Передаю тебе привет, если ты это смотришь. Спросим вот у этой девочки. Я у меня спросила, не теперь я должна была крылья метель. Сейчас посмотрим, что она ответит. Она уже что-то печатает. Надеюсь, она кажется честной. Нет, точно не мне, я не заслуживаю. Хорошо. Хорошо. Все написала хорошо. Давайте спросим вот допустим, вот у этой девочки. Хотя, мне кажется, она даже не в сети, да ладно. Спросим. Просто напишу привет. У этой девочки я спрошу. Так. Подождите, мне кто-то что-то написал. А вот она написала: здравствуй. И тебе, Лиза, должна крылья. Должна крылья. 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 Так, нет. Нет, не мне. Хорошо, напишем. Хорошо. Спросим у этой девочки. Она ушла. Вот, блин. Что на Марсе? Спросим, мы не идем. Так, я спросила у этой девочки, тебе ли я должна была крылья. Она сказала нет. Поздравляю, она честная. Хорошо, напишу им. А я у этой девочки спрашивала, мне интересно. Да, я у нее спрашивала. У этой девочки спросим, я помню, вроде бы я не спрашивала у нее. Я, честно, не знаю. Вот. Ой. Должна крылья.
В общем, написала, теперь я должна крылья. Сейчас смотрим, что он ответит. Я думаю, это был последний человек. Он вроде бы переодевается. Ну, подождем. В общем, вот я написала ей, не тебе ли я должна крылья. Она мне пишет, ну ты же все равно не подаришь, у тебя второй уровень. Но я пишу, но если что, я не обманываю, просто хотела спросить, как бы проверить человека. Ну, я ей сказала, типа, логично, у меня есть основной. Она, типа, я даже не знаю, я тебя первый раз вижу. В общем, я думаю, эта девочка не такая честная, ну, как по моему мнению. Ну, в общем, как она сказала, я даже не знаю. Мне это какое-то даже задело. Как задело? Вот, в общем, я тебя в первый раз вижу. Это она сказала честно, потому что я только сегодня создала аккаунт, примерно часа 3 назад. Вот, и поэтому эта девочка оказалась честной. Я ее поздравляю, она попала в видео. Надеюсь, ты смотришь это видео. И я передаю тебе привет. Ну что, вот такое видео у меня получилось. Всех поздравляю. Вы большие молодцы. И меня даже никто не обманул. И я, правда, вот вы честные. Всем передаю привет. Кто был даже в клубе Excel. Вот, в общем, всем желаю удачи и всем пока-пока.